И всем хай, с вами и я, Иврангай. Сегодня мы будем играть в игру Метель. Линкин. Не вижу, честно, не понимаю. И переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Schoolboy Runaway. Да, вы спросите, почему у меня давно нет видео. Я отключил интернет, видите? Нет у меня интернета. А что? Так что я могу записать только послезавтра видео. Нет. Дождь идет. Дождь. Так, капкан. Нет капканов. Насрать уже. Все. Сердечко стучит. Тихо. На все у меня все закрыто. А ну отлично. И да, есть теория, то, что это Андрей Schoolboy Runaway, который вырос. И да, наверное, он. Почему я так считаю? В одном из актов я увидел стиральную машину из Schoolboy Runaway. Эту машину, как там ее, эту микроволновку оттуда и как бы фразы тоже надо подходят. Да, может это он, да, может быть нет. Отсюда ключ, отсюда. Там тоже есть. Так там про рыбака будет. Да, чем-то свет. А гайда у меня сейчас нет рукой. Сейчас вспоминаем. Вспоминаем, как проходить сами. 2, 5, 1. 2, 5, 1. Открыть. Плоская губка. А точнее кусачки. Ложки для этого. Берем метлу. Включаем тут свет. Берем. Все проверяем. Метлу в руки. Надо же берем. Берем. Включаем свет. Ставим обратно метлу. И идем обратно в камеру. На капусик. Кстати, я оттуда видел. Там вот эта комната Анны была. Я тут смотрю, тут маска была. Маски не вижу. А ну заткнись, ну. Сейчас. Сейчас ты будешь получать. Ну, вроде все на месте. Мне все-таки кажется, что это вентиляция не похоже показалось. Мету не знаю, он ядро точно. Оттуда. Так, ну что там будет? Гаечный ключ. Угу. Гаечный ключ вот этого, да? Да.
Смазка. Спасибо. Я помню, для чего он. Вот тут. Открываем. Ключ. Закрываем это обратно. Я не смещала эту коробочку. Включаем свет. И спускаемся. Реально что ли? А ключи? Ну. Ну. Я успел. Так. Не. Я сено. Не получилось. Так ты начал играть заново. Да, я думаю. Оба мой. Не, ну хорошо же, прохождение шло. Отмычка. Там капкан. Нет капкана. Ну, отлично. На все насрать. Выбираем отсюда ключ. Капкан. Давайте проведем эксперимент. И меня не видно. Видит ли он это? Или ему посрать, то что меня сейчас нет в камере. Камеры тут тоже нет. Вот тут нет, я могу. Это реально, меня нету. Ну что, мы тут встроенным видео. Тут, ну, в принципе, по той же тактике. Открываем. Сейчас смотрим. Идем сюда. Включаем. Что там по коду? 583. Ну, по старинке. Готовим все. Тут лежит ключ. Будет вам не ключа. Ничего не забыл. Ничего. Чучхео, не тут. Он сейчас... Чхео, ну там ничего же нет. Я помню, там есть капкан. Его не смущает, потому что у меня ключ. Похлопаем. Это странно, как минимум. Ну что?
ключ. Ящик, иди нафиг. Пока, ящик. Ящик ключ. Ага. Необычный ключ, как он это отреагирует. Как же ты на это отреагируешь? Андрей, как ты на это отреагируешь? Андрей, об этом. Ну что, я сильно. Я била. Угу. Ну, как обычный ключ у меня в руке вот я не замечал, да? Окей. Дальнейшее. Как не забыть. Вот. Стопку. Я помню, для чего стопку. Абсолютно не искал. Но я не искал. Успел. А, сейчас я без. Он будет там проверять. И нет больше нас. А я жив? Да. Жив там жив. Я, честно, сейчас в тупике. Чё где? Колбаса. Угу. Где?
Туда не появляется. Где? Легко. Друзья, на этом мы, пожалуйста, остановимся. Всем спасибо за просмотр. Удачи. Пока. Счастливо. Auf Wiedersehen.